Ассаламу алейкум, сейчас сделаем небольшой обзор и заодно распаковку вот такого вот тепловентилятора от компании Балу. Так, мы здесь обходимся подручными средствами. Данный тепловентилятор имеет площадь обогрева до 25 квадратных метров. Также у него есть функция защиты от перегрева, сверхнадежный термостат, два режима обогрева и режим вентилятора без обогрева. Приобрести данный вентилятор от компании Балу вы можете в нашем магазине Электромаркет.